Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из обыкновенной консервной банки такую самоделку, которая для многих людей станет необходимой вещью? Для начала с банки нужно снять этикетку, вырезать дно, сбоку возле низа сделать 4 отверстия. В проделанное отверстие вставить гвозди. На установленные гвозди положить сетку. Банку заполнить камнями. В стакан налить воды. В воде растворить чайную ложку соли. В соляном растворе вымочить хлопчатобумажную веревку. Веревку насухо высушить. В дюбель по газобетону сухую веревку вставить. В невысокую стеклянную банку налить лампадное масло и в центр установить дюбель с веревкой. Пропитанную маслом веревку поджечь. Сверху поставить банку с камнями. От нагрева камни начнут выделять тепло. Яркое пламя через стеклянную банку создаст освещение. Вот таким простейшим способом у меня получился осветительный обогревающий камин, который можно поставить в палатке. Кому эта хитрость идеи для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.